Рад, что меня выпустили на поле. Все-таки ждал, когда выйду, сыграть матч за Динамо Киев. Ну, конечно, была э, структура игры немножко другая, но буду привыкать. И, ну, все очень понравилось, конечно. Эмоции колоссальные. Да, да, был готов физически хорошо. На сто процентов был готов. Ну, конечно, всегда хочется побеждать, но главное, это чтобы был рисунок игры. И, ну, конечно, надо всегда строить игру от победы. Всегда приятно побеждать, чем проигрывать. Я ко всему готов, к любой позиции. Ну, я, я постараюсь, чем быстрее, тем лучше, конечно, влиться в коллектив и понять, ну, как перестраиваться и как играть. Я думаю, в ближайшие сборы я это сделаю и ну, буду от себя 100% выкладываться на тренировки, чтобы достичь того результата, который мне требует. Ну, когда есть конкуренция, тогда и как бы ты растешь в игровом плане, поэтому это нормально и ну, сборы покажут, кто, кто достоин играть и все. Это нормально, что есть конкуренция. Плохо, когда ее нет.